Очень сомнительная программа по этим укрытиям. Вот особенно на фоне вот этих событий, в которых мы сейчас с вами находимся, да, когда выходим из очередного энергетического такого коллапса, ну, предколлапса, это не коллапс, это такой около коллапс. И главный же вопрос, который вчера в том числе на ставке рассматривался, а как же вы строили укрытие, а как они защитили, а куда потратили десятки миллиардов гривен. Напоминаю, Простой рядовой депутат Кучеренко полгода орет уже как этот самый, не знаю, там как, как она там кто у нас орет там ну, ну, вы поняли, кто-то орет да. там. Я ору. Просто сделайте аудит Рахунковой палаты, сделайте ТСК. И мы вместе с вами а да, вот проанализируем, куда захренячили вот эту вот огромную сумму денег. Ну, вы же да. понимаете, что за эти там 40-50 миллиардов, ну, можно было уже все в бетон замуровать. Они деньги потратили, этого не произошло. И я уверен я знаю там у меня хватает информации что там по сути дела абсолютно неправильные решения были приняты строили не те укрытия и не там которые в результате не защитили в том числе от 26 -го августа, вот этого ракетно-дронового удара, к сожалению. Кто-то сейчас пострадает, может, Кудрицкий, глава Украины, хотя не он там главный, поверьте мне, там все это сверху диктовало. Вот вам еще десятки миллиардов там замороженных или неправильно потраченных денег. И я могу пальцы вот так загибать, раздутая прокуратура, раздутая полиция, раздутый штат СБУ, ДБР неэффективный абсолютно, понимаете, ворох этих силовиков, там, которые мы видим, ну, точно так же на него же. Верховная Рада раздутый там аппарат, наверное, деньги туда. содержание министерств абсолютно неэффективных. На пальцах готов объяснять, насколько они неэффективны. Я очень хорошо знаю деятельность нескольких, которые я курирую, ну, как комитет, угу. понимаете. Не, ну, там говорить про эффективную работу не приходится. Особенно Мининфраструктуры, я это готов на пальцах показать, было бы кому. -то. Хоть, хоть бы кто-то хотел. Слушать. То есть, Деньги нужны, как обычно, их будут силой собирать через податки. Потратили черти куда, неизвестно куда, сейчас разводят руками. Кто против, тот враг Украины. Вот приблизительно такая борьба там будет нас ожидать в Верховной Раде и риторика. Исполнять это будет Гитманцев, понятное дело. И остальные э, хлопцы, которые сейчас выгодно вот вот такими суперпатриотами, только когда другие законы что-то эти патриоты не очень голосуют правильные законы, а тут выгодно быть патриотом. Ну, а платить как обычно обычно кто будет за это самое? Украинский народ и украинские предприниматели, которые и так еле дышат, шутежи.